Проливной дождь, ветер и град обрушились на Омаху, Каунсил Блафс и округ Сарпи в субботу вечером, вызвав редкую чрезвычайную ситуацию во время внезапного наводнения в центре Омахи. Поскольку из-за быстрого стока водители оказались в затруднительном положении или, по крайней мере, по пояс в воде. В 22 часа 15 минут Национальная метеорологическая служба сообщила, что уже были спасены 6 водителей, застрявших в затопленных транспортных средствах на юго-востоке Омахи. Сообщалось, что автомобили плыли возле 11-й улицы и Ливенворта в центре Омахи, а другие застряли в Ливенворте и Седу-Крик. Дождь шел так быстро и яростно, что видимость была близка к нулю для тех, кто пытался проехать по улицам в разгар шторма. Также на город обрушился крупный град. К 22 часам ровно район общественного питания Омахи сообщил о более чем 15 тысяч отключениях электроэнергии в округах Дуглас, Сарпи и Сондерс. Правоохранительные органы закрыли полосу межштатной автомагистрали 480 возле университета Крейтон, когда наводнение затопило дорогу. На старом рынке Омахи сток мощных потоков воды прошел по улицам Ливенворт и Джонса, повредив автомобили и сделав улицы непроходимыми. So I was able to make it up into the Walgreens parking lot safely, but heading up Saddle Creek, I got caught in this. Oh my God, they're going to slam into the building.